На улице был сильный ливень, поэтому Кэт шла очень быстро, пытаясь спастись от холодного дождя. На тротуаре девушка заметила крысу и очень удивилась, что грызун не пытается спрятаться. Кэт внимательнее присмотрелась к комочку шерсти на тротуаре, который почти тонул в большой луже, и поняла, что это вовсе не крыса, а крошечный котенок. Девушка схватила малыша на руки и еще быстрее пошла домой. Котенок молчал, только трясся от холода, но в его глазах девушка видела немой вопрос: «Ты же не станешь меня обижать?» Подходя к дому, Кэт уже практически влюбилась в свою неожиданную находку. С этого дня началась история девушки и ее нового друга. Малыша Кэт назвала Брюсом, он был еще крохотным, он еще не открыл глаза, к его животу присох остаток пуповины, а хвостик не до конца развился. 2 недели Кэт кормила малыша из шприца, за это время он набрал совсем немного и весил лишь 100 грамм, но Брюс уже стал похож на крошечного котенка, а не крысу. Немного погодя Брюс открыл глаза, они оказались удивительно красивого серого цвета. С первого же мгновения взгляд Брюса неустанно следовал за Кэт. Котенок оказался настоящим красавцем, пушистым, цвета кофе с молоком и блестящими серыми глазками. Кэт постоянно хотелось обнимать и целовать очаровательного кроху. Брюс обожал находиться на руках у девушки, едва почувствовав ее тепло, он сразу же спокойно засыпал. Кэт также обожала прижимать своего кроху, одни объятия дарили ей хорошее настроение на целый день, а сонное утреннее мурчание малыша давало заряд бодрости, несравнимый с чашкой кофе. За 10 недель котенок набрал целый килограмм, он стал активным и подвижным. Брюс всегда и всюду сопровождал свою хозяйку. Котенок быстро рос, он стал крупнее, его шерстка слегка потемнела, но несмотря на все изменения, он был и остается самым лучшим другом Кэт. Дорогие зрители, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, до новых встреч!